Александр Ивлев. Открой глаза. Открой глаза, бегущий ныне, не замечающий вокруг, живущий в мире, как в пустыне, презревший знания предков вдруг. К тебе я, офисный планктон, с призывом громко обращаюсь. Услышь ты колокола звон, что по тебе звонит, прощаясь. Твой мир — погоня за мамоной. За деньги, власть или престиж нет интереса к жизни новой, зато в тусовках мельтешишь. Живи, как все, не выделяйся, не заморачивай мозги. Такие мысли, ты признайся, тебе внушают. Посмотри. Ты в суете земных деяний презрел призывы Божьих дел. От информации мелькания совсем твой ум уж ослабел. Остановись, подумай, прежде как жили предки до тебя, как к Богу шли они в надежде, о чем просили, мир храня. И если взглянешь беспристрастно на жизнь никчемную свою, поймешь, разумно все пространство. Что ж ты живешь, как во хмелю? Пока осталось лишь мгновенье до перехода в мир иной, замри и слушай мира пенье. Век наступает золотой. Теперь лишь выбор за тобою. Как белка в колесе бежать, что не по вкусу мне, не скрою. Или в новый мир легко шагать, где без мамоны, лжи, обмана с Творцом совместно мир творить. Совсем другая панорама, чем небо ныне лишь коптить. Хочу закончить я словами о том, что думать на века нам наши предки завещали, и честь свою беречь всегда.